Это вы мне говорите, что мне заплатили 100 гривен? Пани Оля, вы считаете, что вот этих всех людей купили за 100 гривен? Вы очень сильно ошибаетесь. И на этом история не закончится. Мы будем отслеживать ваш вопрос теперь до потери пульса. За 100 гривен. Мы вам устроим 100 гривен и 200 гривен. Мы хотели техники, но вы меня образовали. Вы набрали. Вы образовали нас, что Вы Вы меня. Я не Понимаете, захопливать тротуар, это не ваш личный каприз. Вот вам захотелось, это ваш каприз, захватить тротуар. Заберите, пожалуйста, свои дрова с тротуара. У вас есть ресторан, занимайтесь рестораном. Не надо захватывать проезжую часть и мешать проходу пешеходов. Почему ты ображаешь людей? А чему ты ображаешь людей? Я не ображаю людей, дай Почему ты ображаешь людей? Она не ображает людей. 15 нет, я говорю, что нет, я сейчас не потому что этот вопрос можно решить по-другому. Слушай, девушка, девушка, этот вопрос можно просто решать другими методами, не методами вандализма. Это не вандализм, это освобождение тротуара, это, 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 это освобождение тротуара, это не вандализм, это, это не, не вандализм. ولكنها تتحدث عنها